Вот так выглядит центр Костерева. Главная площадь, памятник, магазинчики. Вокзал. Вот это самая старинная, самая главная центральная часть. И идем в сторону так называемой Галуши. Вот там за этими магазинчиками школа 8-летняя, в которой я учился. Вот движемся вперед от центральной площади. Справа бывший ресторан. Вот такой вот он. Там вот мы пирожки в школе жрали. И вот, по сути, где сидит, лежит собачка, начинается Галуша. Начиналось, не знаю, как сейчас, район Галуши. Вот.